На улице полночь, день догорает, высокие звезды видны. Ты пишешь письмо мне, мой дорогой, в пылающий адрес войны. Как долго ты пишешь его, милый мой, окончишь и примешься вновь. Зато я уверена, к переднему краю прорвется такая любовь. Давно ты из дома, огни наших окон за дымом войны не видны. Но тех, кого любят, но тех, кого помнят, как дома и в дыме войны. Теплее на фронте от ласковых писем, читая за каждой строкой, любимую увидишь и родину слышишь, как голос за тонкой стеной. Ты скоро вернешься, я знаю, я верю, и время такое придет. Останутся грусть и разлука за дверью, и в дом только радость войдет. И как-нибудь вечером вместе с тобою, плечом прижимаясь к плечу, мы сядем, и письма, как летопись боя, как хронику чувств, перечтем.